перспективы развития Одесского университета на наш взгляд значит по строительству примерно участок менее полутора гектаров либо 700 квартир либо 1668 это слишком много это уже противоречит нормам строительным нормам украины по застройке 420 машиномест по нормам должно быть не менее 4 выездов из этого паркинга здесь если вы посмотрите на карту так можно пройтись тесные небольшие улочки Шампанский переулок, он тупиковый. Если выводить на проспект Шевченко, то между домами тоже не совсем ясно, как это нормально сделать, чтобы все нормально люди выехали. Инфраструктура здесь не предусмотрена, при том, что даже если 800 квартир, это полторы две тысячи человек, это уже порядка 60-80 человек в детский сад пойдут, порядка 250-300 пойдут в школу. В этом районе очень катастрофически можно сказать положение очень тяжело стать на учет детский садик и в школу это вот коротко строительный аспект можно еще пройти на ту сторону геофага и убедиться, что там проседает почва, есть просадки в здании и в Что касается Одесского университета. Насколько я помню, никто особо не подражал, когда Одесский университет часть своей земли передал застройщику Стекон, и были построены четыре очень больших квартирных дома. Наверное, вот их видно отсюда. Тогда действительно был построен новый корпус. Пускай он и тесный, но он был построен. Были данные квартиры преподавателей. Потом построил, построил еще один дом, вот этот вот коричневый на заднем плане. Теперь хотят построить еще один дом. Место для дальнейшего развития университета оно, оно сокращается. В перспективе Необходимость есть и действительно и спортивных комплексов, и новых открытых библиотек, и новых общежитий. Это все требует территории, и желательно территории здесь, чтобы никто никуда не ехал. Если сейчас поспешить, застроить ради каких-то интересов, потом придется решать очень сложные очень сложные вопросы, где искать эту землю. Именно поэтому э, я, например, против э, таких планов, э, потому что они э, мешают перспективе развития нашего университета и отбирают то, что потом можно с умом использовать для образования. А строить в Одессе жилые дома, поверьте, есть где. Вот. Спасибо.